Привет! Сегодня песня с чернушным таким названием «Лепрозорий». Это лечебница для прокаженных. Ну, как всегда, много философии и мало смысла. Поехали! Утопаю в любви и позоре, забываю знакомые лица, закрываю свой дом лепрозорий, продолжая в нем гнить и молиться, поминутно рождая протесты, против сладкого взова воли я считаю свои аресты. Грамм за граммом до пуда соли, дорогой мой чужой прохожий, ты жалеть ни за что не станешь, обуваясь в пустой прихожей, уходя из моих пристанищ. Ты за птицами мечешь взглядом, забывая о притяжении, не спеша уползаешь гадом. При малейшем моем приближении то ли воздух тебе мой вреден, то ли руки в сухих мозолях слишком мало монетной меди. Приносили в твой лепрозорий за порогом лоснится небо со сползающим землю диском. Если ты чужих потребуй, сверить имя с расстрельным списком. Меняя замок затвора, испугавшись здоровых манений, пустишь доктора будто вора. Статака пулевых ранений, может, всех поместят в палаты, протыкая иглою сердце, может, даже умрешь тогда ты. Не успев, как всегда, одеться, все не так, как у прочих смертных, ибо им далека проказа, потому их дела инертны. И доходит все с пятого раза. Я давно уже разочарован в переписке со светлым богом. Он лишил меня пищи и крова, вдруг решив, что меня слишком много. Опасаясь лекарств небесных, уповай на самолечение, и, быть может, в хоромах тесных уживется твое спасение. Мир тобой неустанно крутит, запугав до слез преисподней. Ты такой же, как я, по сути, только, может быть, чуть свободней. Спасибо за внимание, терпение. Фу, выдохнуть хоть. И до следующей песни. Пока.